Всем привет, привет! Это Ирина и добро пожаловать на мой канал. Сегодня я вам расскажу о силиконовом коврике для бисера. Я покупала его в группе ВКонтакте. Ссылочку я оставлю внизу под видео. И я скажу вам очень довольна этим ковриком. Я много искала, как же мне избавиться от этих всех органайзеров тарелочек, бы это все жутко было неудобно, и я в Ютубе наткнулась на видео на силиконовом коврике. Немножко другом, но э, потом я начала искать по сайтам и наткнулась на эту группу. Ссылочка внизу. Э, этот коврик я заказывала уже второй раз. Э, и очень я довольна этим ковриком. Он приходит вот так вот, запечатанный с двух сторон. Вот такая вот пленочка открывается. Я на него уже насыпала бисер, чтобы вам показать, как он будет держать. Так как я видео уже снимаю не первый раз, и у меня все не получается снять нормальное видео. Вот я прошу. Смотрите ничего не отпадает. Сейчас я вам еще насыплю бисера, чтобы вы удостоверились, что это правда коврик держит. Вот, и здесь вам насыплю новый бисер. Расправляем пальчиками, чтобы каждая бисеринка была на липкой основе. как видите ничего не отпадает как бы я его не перевертала как бы я его не сжимала вот так вот могу сделать и серинки перейдут на другую сторону вот, но ничего как бы не падает очень классный коврик я очень довольна еще многоразовый его можно помыть в теплой воде и к нему вернется липкая основа. Я хочу даже провести эксперимент. И когда я буду обновлять свой ковик, я проведу вам эксперимент, помою в холодной воде и помою в теплой воде. Как оно будет, как к нему вернется липкая основа. И мы будем знать, в какой же воде лучше всего мыть. Бо одни говорят в теплой воде с мылом, другие говорят Холодной воде. Но проверим вместе с вами, но это будет совсем другое видео. А сейчас вам я хочу показать, как этот коврик у меня держится на моем станке. Вот мой станок. Вы его уже много раз видели. но ну, немного а два раза, но суть, суть не в этом. Вот так вот у меня лежит коврик на моем станке. Вот рама на, на каком угле здесь лучше видно, здесь лучше освещение. Вот так вот, на вот такой, как сказать, под таким углом наклонена рама, и коврик спокойно лежит на моей работе, и ничего не падает. Ни коврик, ни сам бисер. Хотя он очень легко на нем лежит, но держится неплохо. Бисеринки ничего нигде не падает, я могу перетягивать коврик на разную половину своей работы, где мне удобно, удобно брать бисеринки с этого коврика. Вот так вот я работаю с этим ковриком. Кому интересно, пишите комментарии, задавайте вопросики, если что непонятно вам, я отвечу и все будет у нас. Хорошо. Ну все. На этом я с вами прощаюсь. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Всех люблю, целую. Пока-пока.